الله أكبر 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 الله أكبر. То, что в горах аварцы, нет, ослофилией занимались или ослозаврством, это лишний раз указывает, что там не было проституции и нету сейчас тоже. Пол Дагестана баб снимается в Дубае, пол Дагестана, и это знает весь Дагестан. И те же самые ваши мужья с ними тусуются, и ваши же семейные деньги дают за вот этих шлюх, и оплачивают, и прочее, и вы их палите, и потом вы говорите, что виноваты какие-то другие. Прежде чем видеть чей-то сторис в Дубае, наверное, вам нужно будет закрыть весь поток вылета женского, чтобы блядство дагестанское вот здесь не распространялось. Давайте не будем говорить о том, что какие-то сторисы мои вызывают какой-то дисбаланс у нас в Дагестане. Половина шкур, блядь, дагестанских здесь сидит. О чем вы говорите? Умоляю. Давайте будем выкладывать все страницы, чтобы ваши мужья и ваши жены и прочие видели и знали, сколько кто стоит и кто кого снимает. Otswisgenoot, Allah'ın yezin otswisgenoot, Allah'ın mütahyoş, Allah'ın dişkit ardağır tadol, Allah'ın mütahyoş, Allah'ın rezi yoş, Allah'ın rezi, Allah'ın rezi, Allah'ın dişkit ardağır, Allah'ın dahmul tiyy. صديق خزي. Да, الله ما شغل. они вот так говорят, действительно. Все Аллах. الله خاطر ده مقدر الله ده. Ага. عاوصل خزي ديك موخز. Дык, как всегда. Hens nog zo wat dat zo dal adi kwelsho. Allah adi kwelsho. Allah maş doğuşu. Allah resmini. Allah. Да, я это обнаружила 4 года назад. У меня был шок. Моя соседка пишет мне, я не могу понять. Аллах рез, хил. Потом я начала это наблюдать, и действительно у них новая мода. Allah resmini. Allah dakhulti Allah. Hogini we عايز ويجي بس. عايز مش بس ونجي. ثلاث واربع. عايز ثلاث بس. صار لامس ده شيء بطح. الله كبور. الله كبور. Это они на своем языке, а я не поняла, это что? Они уже, ты представляешь, ногти ждаться долг, уже даже айшчан где это перевести на свой язык. Аллах кибун, бош, Даже у них есть честь. честь есть в своих этих, они, барыдзес машнол, шадыш, Аллах машнол, Аллах. Они даже, да, они даже черные перевели первую суру 7 аятов на свой язык и молятся на что. А ты добили, я ашмал раз, ты можешь айжиш, телефон смотрит, короче говоря, смс отправляет, там молится с ним. А ты говорил, как они? Ведь присмотрись. Задний ряд там, короче говоря, один там с телефоном, на СМС прямо так стоит, молится, короче говоря, и вот там смс отправляет, он принимает. Потом опять что там видно. И сзади женщины тоже в мешках тоже такое. Жан, вопрос можно? Можно вопрос? Да? Мгм. Вот как вы себя сейчас чувствуете? Вам все хорошо, приятно? Вот. И водички попили? Да, как верблюд выпила пол-литра.
Хорошо. А так вы всем довольны? Вообще вас ничего не тревожит? Ну, so-so. Вот как, например, спинка не болит, ножки не трещат, глаза хорошо видят, руки не дрожат. Не, вот ножки сегодня об камни меня, волны. Ножки Это, болят. подождите, а может быть, а вы же на Канарах, вы же говорили, да, вы сейчас на таком кругосветном путешествии на лайнере крузном, да? Мгм. Прошу прощения. А вот это от моря, вот как вот вопрос, я не хочу ничем вас задеть, но все-таки я должен как бы, в качестве вашего тамады, ведущего, вашего такого услуги задать вам вопрос. Это возможно от, ну, это возрастное или от того, что вы так активно, интенсивно отдыхаете и морские вот эти волны? Нет, меня, как когда я не заплываю, волны об камни бьют, и приходится вынужденно заплывать. А меня запугали, что если заплывут, там акулы. И сегодня я Понятно. побоялась, вспомнила про акулы. Значит, это не возрастное, да, все-таки, знаешь, это уже как бы вот Нет, это самое. И что, физическая боль, ну нормально, вы же, да, ну понимаю. А вообще, как вы думаете, полезно плавать? о, конечно. У меня просто пару фингалов, и все. Там вот прям все группы мышц работают, да, когда мы плаваем? Посоветуйте Ага, нашим слушателям. Плавать да. интенсивно. Да, вот плавание и конный спорт, там задействуется каждая мышца, каждый кусочек. Аллах кибун, аллах кибун. Смотрите, Маржан, а вот вы затронули вопрос вот именно конный спорт. А вы вообще на лошади как бы катались на коне? Да, у меня даже первого нету разряда, но я могу. А вы где Там катались? На территории суверенных западных держав или на территории оккупированной Чеченской Республики? Нет, я раньше в Подмосковье, а здесь в Саверне. Понятно, понятно. Слушайте, вопрос, вот, даже не вопрос, а информация. А вы слышали, что на территории Северного Кавказа YouTube уже недоступен? Это правда? Я слышала. Это Не правда. знаю. Даже Telegram уже плохая связь. И это самое, они как бы полностью как блокируют этот интернет как они говорят, скорость, сниженная скорость в интернете, да. YouTube практически недоступен. Все. То, что мы, значит, говорим и выкладываем в YouTube, уже все недоступен. Так что мы зря тут это самое напрягаемся. Все для нас. То через VPN, да. Алля Кибун. Да, Алля Кибун. Маржан, вот, например, ваш день, вот с чего вот вы просыпаетесь, с чего начать? Чем заполнен ваш день, да? Какие у вас приоритеты? Вот надо сразу поесть или просто водички попить, а кушать в обед? Или покушать, а потом кушать только вечером? Как вы ведете свой образ жизни? Я утром не люблю есть. И до 12 я не ем. Просто воду пью и масло пью льняное. Утром вообще нужно пить столовую ложку льняного масла и тыквенного. Потом стакан теплой воды или 2 стакана, и занимаешься рутиной. И только после 12 1 прием пищи до 3, потому что после 3 уже метаболизм замедляется. И Да, до 6, понятно. а после 6 надо рот закрыть. Смотри, а почему вы не делаете, вот, акцентируете, почему не акцентируете, уклон не делать на тмин? Потому что тмин от всех болезней, по сути, пророка. Нет, он очень он очень терпкий, он сильный, его нельзя. Его только на тело Нет, мазать. так нет. Нет, подождите. У нас сегодня мусульмане. Тмин вы отвергаете. Это как это так получается? Я тут как бы насторожен. Я же это самое принять. Вот И даже если принимаем, то массаж минимум надо. Нет, только массаж. а вовнутрь Ма принимать. нет, я боюсь. Или тетушка, дедушка Пабло Эскобар. Ну, вообще-то Тебя плохо слышно, ты заедаешь.
высокоинтеллектуалы, девочки наши. Я говорю, к нам присоединились дядечка Понтифик, тетечка Лилит, тетечка Лейла, дядечка Карен, дядечка, возможно, и дедушка Пабло Эскобар. Вообще очень хорошая компания собралась, между прочим. Высокоинтеллектуалы. Вот дядечка Булат прибыл тоже. Тмин, давайте, вот вы сказали про Тмин. Я вам сейчас сразу про Тмин, а вы потом скажете, почему вы не принимаете. Вот тут есть Иснад, хадисы пророка Мухаммада, Сахих Аль-Бухари, 76-я книга медицины, хадисы, 5678, 5782 хадис, Сахихи, 7 глава, черный Тмин. Кстати, кому интересно, наши технические модераторы сейчас сразу выкладывают в печатный формат. Пожалуйста, читайте, мы ничего не скрываем. Алля кибун, алля кибун. Тут написано. 5687 хадис сообщается, что Аиша, это наша мать правовер, она наша мама, мамочка, Матрона, да будет доволен ею Аллах, сказала. Однажды, услышав, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, поистине, этот черный тмин является средством против любой болезни, кроме самма. Я спросила, а что такое сам? На что пророк, Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, смерть. 5688 хадис передается слов Абу Хурейры, знаменитый, один из знаменитейших передатчиков хадисов, дядечка Абу Хурейр, который всегда был приклеен к заднице и к спине нашего величайшего, одного из величайших, самого лучшего из лучших людей, примера для подражания, пророка Мухаммада, араба Бедуина. Будет доволен им Аллах о том, что он слышал, как посланник Аллаха Мухаммад говорил, в черном тмине излечение от любой болезни, кроме самма. Ибн Шихаб аз-Зухри сказал, сам это смерть, а черный тмин это чернушка. Алхамдулиллях, алхамдулиллях. Вот, а что вы на это скажете? Кто? Я? Ну, а кто еще? Мы же с вами беседуем. Я не экспериментирую, я делаю только то, что... Надо принимать вовнутрь. Это как водочка русская, православная, исламская. Водочку выпил 100 граммчиков, и хорошо, наркомовский 200 грамм. Сразу жизнь наладилась. Тминчика глотнул 100 грамм. Нормально. Че? Кстати, Маржан, а вы знаете, из чего делается тмин? Да, из тмина. А из чего? А где он растет? Он растет, где вы живете, на Канарах. Вы сейчас уже на Канарах, там растет тмин? А, да, он в жарких странах. Смотрите, вот, допустим, вы живете на Аляске. Кстати, сейчас встречаются два халифа. Один халиф американский, другой русский, православный, исламский. Бисмилля, узубилля. Один из величайших халифов. Дядя Вова, великан. Встречаются два халифа. Вот, а на Аляске, кстати, тмин растет, произрастает он или нет? Ты у меня спрашиваешь? Я же с вами беседую. Кто кроме нас с вами беседует? Вот вы беседуете, я с вами, да. На Аляске? Нет, наверное, там же холодно. Ну, смотрите, тетя Мажан, вот вопрос вам. Вы очень хитрый, изворотливый человек, собеседник. С вами невозможно говорить. Вы как вот скользкая, как это самое. Как уж, можно даже сказать, изворачиваетесь на сковородке. Вы очень хитрая мусульманка. Умная. Ну, есть, смотрите, что бы вы предпочли, хитрая или умная? Вот как вы вот выбрали бы, ну, как бы определение, хитрая или умная? Что для вас больше подходит? Я бы хотела быть умной, чем хитрой. Значит, вы очень умная, высокоинтеллектуальная мусульманка. Бисмилля, узубилля. Алля кибун, алля кибун, алля кибун, алля кибун. Значит, разный турецкий манер. А вот у вас жизненный постулат – здоровый образ жизни, правильно? Нет, я обычно, как все. Значит, вы выпиваете, курите, употребляете запрещенные препараты. Нет, уже нет. Хорошо. Смотрите, вот вы говорите, для меня все-таки, значит, вы же все-таки умная мусульманка. Жизненные принципы, правильное питание, здоровое питание, хороший здоровый сон, здоровый образ жизни, правильно? Да. В принципе, вот смотрите, тмин, мы как бы про тмин сказали. Вот что вы еще по жизни для вас, вот, то, что вы употребляете каждый день? На чем вы акцентируете внимание?
Ничего особенного. Все, что вы делаете, делаю я. Не-не-не, Просто подожди, вы поймете сейчас. Вы поймете. Вы же мусульманка, а наша жизнь вся построена на ислам. сунне пророка Ага. Мухаммада, ислам, мы мусульмане, все ради Аллаха, раба русских, Аллаха из Мекки. Что, кроме тмина, что вы еще делаете каждый день? Например, прогулка, я воду пью, или там ем черный хлеб, или пью верблюжью мочу, я не знаю, что вы там делаете еще. Нет однообразия. Я люблю Что, меняться. какое-нибудь слово скажите, например, вот одно слово скажите, вы поймете, почему мы, о чем мы хотим. Вода. Все, вода, хадис про воду, ищем Маржан, хадис про воду, да. Вы понимаете, игра слов, будем все в хадисах. Так, вода в исламе. Так, давайте прочитаем хадис про ислам. Видите, как все в исламе, все, что нас интересует, все, что мы делаем, все в исламе. Смотрите, 42 книга о снабжении водой и питье. Хадис 2355-2384. Иснад. Вода в исламе – источник жизни на земле. Аля кибун, аля кибун, аля кибун, аля кибун. Интересно вам или нет? Можно прочитать вам про вашу воду? Да. Посмотрите, понтифик присоединился, дядечка понтифик. Очень жесткий тоже. Дядечка вообще жесткач по жизни. Смотрите, Иснад, значит, цепочка. Хадисы пророка Мюзбямада. Сахих аль-Бухари. 42 книга о снабжении водой и питье. Хадисы 2351, 2384. Первая глава о питье. Сказал Всевышний Аллах, и сделали из воды всякую вещь живую. Неужели они не уверуют, видя все это? Сура Аль-Анбия, аят 30. Также Аллах сказал, вы ли не спаслали ее из дождевых туч, или мы не сводим. Сура Аль-Вакия, аят 69. Аят 69? А как мы знаем 69, что это обозначает в Камасутре? Позиция 69. Камасутра из Корана. Видите, Маржан, все там связано, все там связано. Бисмилля аля кибун. 2 глава. О питье, о том, кто считал, кстати, для наших слушателей, кому интересно, мы сразу наши технические модераторы выкладывают в печатном формате в ленту, пожалуйста, читайте. И не говорите, что мы от себятина здесь занимаемся или сочиняем на ходу. Так, 2 глава о питье и о том, кто считал позволительным предоставление воды людям в качестве садахи или по завещанию, независимо от того, поделена она между ними или нет. 2351 хадис сообщается, что Сахаль бин Саад, да будь доволен им Аллах, сказал, однажды пророку, саллаллаху алейхи вассалям, принесли чашу, и он отпил из нее. В это время справа от него сидел отрок, который был самым младшим из присутствующих, а слева от него сидели старцы. И пророк Мюзбямад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал этому отроку, позволишь ты мне передать это старцам? В ответ ему отрок сказал, я никому не уступлю того, что досталось мне от тебя. И пророк Мюзбямад передал чашу ему, саллаллаху алейхи вассалям. Это был Сахих. Хадис 2351. А сейчас хадис 2352. Сообщается, что Аз-Зухри, да помилует его Аллах Всевышний, Аллах кибун, Аллах кибун, Аллах кибун, Аллах кибун, сказал, Аннас, это один из величайших передатчиков всех хадисов, Аннас. Обычно вот когда Аннас, это значит анус. Все, что связано с задний проход между ног. И, понимаете, да, о чем говорит? Мы уже не будем акцентировать внимание, Камасутра, полная Камасутра. Аннас, запомните, Аннас, сразу параллель ассоциации анус. Аллах кибун, Аллах кибун, Аллах кибун, Аллах кибун. Арабский мир. Весь арабский мир заключается в чем? Аннас, анус. Все. Картина проясняется. Так, понятно, да? Когда вам будет кто-то что-то говорить, Аннас кидал, сразу в голове анус, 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 анус. Ассоциация. Красная лампочка зажигается, понятно. Кама-сутра пошла. Давайте читаем дальше. А как мы знаем, у пророка Мюзбямада все вращалось вокруг промежности задних проходов, маленьких мальчиков, жемчужных мальчиков, маленьких девочек, 9-летних, 6-летних, насиловать, секс-рабыни, секс-наложницы, секс-мужчины, евнухи, отроки, жемчужные мальчики непробитанные, рассечение девственной плевы в этом рае арабском бесконечное. Вот этим они будут заниматься. Еще такое, знаете, под музыку такой наши. Просто я вынужден считать этот идиотизм, потому что
Все-таки нужно просвещать нашу нацию. 2352 хадис. Сообщается, что Аз-Зухри, да помилует его Аллах Всевышний, сказал: Аннас, скобки Анус, бин Малик, да будет доволен им Аллах, Аллакибун, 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 рассказал мне, что однажды, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, находился у него дома, для него надоили молока от домашней овцы. Ух ты! Это что-то новое, это уже что-то интересное. И это молоко разбавили водой из колодца, имевшегося во дворе дома, Аннаса. Потом посланнику Аллаха, пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, подали кубок, он отпил из него. А затем отвел руку, в которой был этот кубок от рта. В это время слева от него сидел Абу Бакр, а справа какой-то бедуин. Умар, побоявшийся, что он передаст кубок этому бедуину, сказал: вот посланник Аллаха, Аллакибун, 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 передай это Абу Бакру, сидящему рядом с тобой. Однако пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, передал кубок сидевшему справа от него бедуину и сказал: следует передавать сидящим справа. Это очень важная информация. Запомните это. Когда если вы в каком-то сидите кругу, обществе, кто бы ни был, что бы ни было, даже если он хочет пить или не пить, а особенно это важно, если вы надоили, или выдаили, или продоили овцу домашнюю, давайте на воду, всегда продавайте вправо. Это очень важно. Так, 3 глава о том, кто сказал, что хозяин воды имеет право пить, пока не напьется досыта. 2353 хадис передает со слов Абу Хурейры, знаменитый Абу Хурейра, задний приводный, который всегда приклеился к заднему проходу пророка Мухаммада и был приклеен к его спине, где бы он ни был, хоть он летал на 8-е небо на своем альбураке, или ехал на верблюде, или ехал на осле, но всегда присутствовал сзади Абу Хурейры. Даже если он какал, то Абу Хурейра смотрел на него и говорил: пророк Мухаммад какал вот так, а я держал щит. А пророк Мухаммад написал, подписал в сторону туда, а потом сюда повернулся, а тут моча, а тут капельку. Абу Хурейра был везде, вездесущий Абу Хурейра. Так, он сказал, значит, скобки закрываются, он сказал: да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха сказал: не следует отказывать в излишках воды, чтобы таким образом помешать людям пасти скот. Вот и все, весь хадис. Дальше. 2354 хадис. В другой версии этого хадиса, также передаваемой со слов Абу Хурейры, да будет доволен Аллах, сообщается, что посланник Аллаха сказал: не отказывайте другим в излишках воды, чтобы отказать в излишках травы. Очень глубокий смысл. Смотрите, слушай внимательно, да? Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: не отказывайте другим в излишках воды, чтобы отказать в излишках травы. Точка. Все. Все, что он сказал. Вот теперь догадываемся, что он этим хотел сказать, что он хотел этим передать, что он хотел этим донести, непонятно. Хотя это сказал Абу Хурейра, передал. Очень важный момент для того, чтобы для нашей современности, чтобы жить и выстраивать свою жизнь. Вот мы читаем это и просто набираемся мудрости, вдохновляемся на новые чистые подвиги. Не отказывайте другим в излишках воды, чтобы отказать в излишках травы. Очень важная информация. Так, читаем дальше. 4 глава. Тот, кто вырыл колодец на своей земле, не несет ответственность за упавшего в него. Аллакибун, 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 аллакибун. Очень интересный хадис. Читаем. 2355. Передается слов Абу Хурейра. Мажа, вы понимаете, куда вы нас вергли? Тут бесконечные хадисы проводят. Зачем вы нам это сделали? Подлянку такую. А? Зачем вы этим занимаетесь, тетя Мажа? Вот так, специально. Ну да, мы закончим сейчас проводу. Глава 4. Тот, кто вырыл колодец на своей земле, несет ответственность за упавшего в него. 2355 хадис. Передается слов Абу Хурейры. Да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха сказал: не выплачивается возмещение ни за пострадавшего в руднике, ни за упавшего в колодец, ни за раненого или убитого животным. А с склада следует выплатить 5-ю часть его стоимости. Очень важная информация. На сегодняшний день вот именно для нас, для всех, особенно чеченцев, это очень важно. Глава 5. Хадис. Сахих. Спор из-за колодца и его решения. 2356-2357 хадис. Сообщается, что Абдуллах бин Масуд, да будет доволен им Аллах, сказал:
Однажды пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, давший ложную клятву для того, чтобы с помощью этого присвоить имущество другого человека, встретит Аллаха гневающимся на него. Ну, это понятно, справка от редакции. Но если он дал клятву, может освободить рабов, там, одного или двух, и как бы клятву он не нарушает. Но тут все равно он настаивает на своем Аляке был пророк Мухаммад, потому что он был очень самый лучший из выдающихся, самый лучший из лучших лжецов после Аллаха. И он говорит, он встретит Аллаха, гневающимся на него. Просто противоречие на противоречие, но ничего страшного, мы читаем дальше. Его измышления, его мысли и помыслы. А потом Аллах Всевышний не спаслал аят, в котором говорится, поистине для тех, которые, ну как Мухаммаду нужен, Аллах сразу не послал. Поистине для тех, которые продают завет Аллаха и свои клятвы за ничтожную цену, нету дела в вере ином. Аллах не заговорит с ними, и не посмотрит на них в день воскресенья, и не очистит их, и уготовано им мучительное наказание. Через некоторое время к людям, которые слушали Абдуллаха, подошел Аль-Ашас и спросил, что рассказал вам Абу Абд ар-Рахман? На самом деле, неспослание этого аята имело отношение ко мне. Дело в том, что мне принадлежал колодец, располагавшийся на земле моего двоюродного брата. Я пришел с этим делом к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, который сказал мне, приведи своих свидетелей. Я сказал, у меня нет свидетелей. Пророк сказал, тогда пусть он поклянется. Я сказал, о посланник Аллаха, он принесет ложную клятву. И тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, произнес эти слова. А Аллах не спаслал этот аят в качестве подтверждения сказанного пророка. Тяжелые. Вот это, знаете, это такая глубокая вот эта самая мораль, мысли. Я не могу догнать смысл. Я просто сейчас в шоке. Я думаю, анализирую, как мне до этого дойти. Как мне все это понять. Аля-кибун, аля-кибун, аля-кибун. Читаем, 6 глава. Грех того, кто отказывает путнику в воде. 2000. Все про бедуинов. Вот видите, вода. Для них это было роскошью вода, пустыня, пески. И вот они об этом только и говорят. Трындят про эту воду. Но мы будем читать дальше. 6 глава. Грех того, кто отказывает путнику в воде. 2358 хадис сообщается, что Абу Хурейра, знаменитый Абу Хурейра, всеми нами известный уже, да будет доволен им Аллах, развратник, мерзавец, подглядывающий человек, который, когда пророк Мухаммад какал, писал, подглядывал себя ходил. Записывал, а потом все это передавал. Ну, полный, короче говоря, мерзавец. Посланник Аллаха сказал, не посмотрит Аллах на троих в день воскресенья и очистит их, и уготовано им мучительное наказание на человека, имевшего излишки воды у дороги и отказавшего в ней путнику, и на человека, который приносит клятву на верность правителю, руководствуясь только мирскими интересами. Остается довольным, когда правитель дает ему что-то за это, и проявляет недовольство, когда он ничего ему не дает, и на человека, выставившего свой товар после полуденной молитвы, и сказавшего, клянусь Аллахом, помимо которого нет иного истинного Бога, я отдал за него столько-то, чему поверит какой-нибудь человек, который купит это, после чего пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, прочитал аят, в котором говорится, пояс для тех, которые продают завет Аллаха на свои клятвы за ничтожную цену. Нет удела в мире ином. Аллах не заговорит с ними и не посмотрит на них в день воскресенья, и не очистит их, и уготовано им мучительное наказание. Сура Али-Имран, сура 3, аят 77. Ну, тетя Маржан, вот вы какая хитрая, вы мне все про воду. Хорошо, Маш Доул, Шадыш, Вайцани, Булат, Эдис, Ширлан, Понтифик, Нарт Пармат, Шейхуль Ислам тоже с нами, Карен. Тетя Маржан, давайте еще одно слово. Булат, хайн diye что, Садуаш Алла дала. Тетя Маржан уже сказал. Вот хайн diye что, Садуаш Алла Булат. Allah Laura, чует, ашу маршал дал собордеш, аш ворсом. Слово марш. вот, тетя Маржан сказала вода, а для вас что важно в день? Что вы делаете вот в день? Обязательно, один день, что вы делаете? Вы понимаете, Булат? Ну хорошо, тетя Маржан, еще одно слово. Булат, ладно, тетя Маржан, одно слово, просто еще одно слово, и будем ходить. Молоко. Все, это страшное дело, зачем вы это делаете? Вы занимаетесь провокацией, тетя Маржан. Нельзя так. Так, молоко в исламе, хорошо. Забиваем наши исламские библиотеки. Страшное дело, страшное дело. Как Коран раскрыл тайну молока? Бисмилля. Ладно, тут
12 глава, питье молока. Потом есть любимый напиток пророка Мусина. Молоко в исламе, символизм молока. Страшно, я не знаю, с чего начать. Это страшное дело, это страшное дело. Слушайте, питье молока. Любимый напиток пророка. Ладно, давайте будем так. Бисмилля. Аузубилля. Ладно, хадисы. Хадисы пророка Мухаммада. Иснад. Сахих аль-Бухари, между прочим. 74. Кстати, снова же. Выкладываю в печатную ленту этого канала. Пожалуйста, идите читайте. Не говорите, что мы сочиняем или занимаемся от себя этим. 74 книга о напитках. Хадисы. 5575. 5639. 12 глава. Питье молока. И слова Всевышнего Алляха между пометом и кровью, чистым молоком, приятным для пьющих, сура из Корана, Ан-Нахаль, аят 66. Кому интересно, пожалуйста, идите, проверяйте, читайте. 5603 сообщает, что Абу Хурейра, знаменитый, величайший, самый из лучших этих подсматривщиков пророка Мухаммада, Абу Хурейра сказал, в ту ночь, когда посланник Алляха, саллаллаху алейхи ва саллям, был перенесен Аль-Исра, а так мы знаем, Аль-Исра это перелет, ему принесли два сосуда. В одном из них было молоко, а в другом вино. О, это уже что-то интересное. Это уже что-то интересное. Вино. Тут так и написано, вино. Сура 5603, Сахих аль-Бухари. Сразу в Сахихе 5604 хадис сообщается, что Умма аль-Фадль сказал, в день стояния на Арафате у людей возникли сомнения относительно того, постится посланник Алляха. Почему? Смотрите, это очень интересно, справка от редакции. Мусульмане, стоя на горе Арафат, смотрят на пророка своего Мухаммада, сектанта вот этого, духовного своего лидера, и начинают сомневаться. А постится пророк. А как такое возможно? Ну, значит, это было возможно. Значит, у них вера была слаба. Значит, он не такой был и великий, этот пророк, если в нем начали сомневаться. Ну, тут так и написано. Поэтому мы, конечно же, читали, повторение не ставим. Но тут так написано. Но это вызывает некоторые сомнения, размышления, измышления, анализ. Но мы читаем дальше, потому что мы глупые, тупые, зомбированные. Мы не будем размышлять, мы будем просто читать и верить. Потому что в этом и заключается разница между мусульманином и не мусульманином или другим человеком. Потому что мусульманин, он верит тупо и слепо. Тогда как мы нормальные, здравомыслящие чеченцы, мы должны знать. Вот заключается и вся разница в том, знание и вера. Вера, она слепая, она глупая, она заключается только на вере. Кто-то что-то сказал, нету фактов, доказательств, ничего нету, но ты веришь. Тогда как человек знающий, вот, например, как тетя Маржан, она же все прочитала, все хадисы, сиру, жизнь пророка прочитала, Кораны, все таваджуды, все вот эти джуды, все она прочитала, она знает, это знающий человек, это шейхуль ислам, тетушка Маржан. Ее уже не обведешь вокруг пальца, ее не обманешь, потому что она знает. А верующие, они не знают. Они даже свои хадисы, Коран не читают. Но мы для них стараемся, работаем для них, поэтому мы читаем. Относительно того, поститься, возникли сомнения, говорят они здесь, относительно того, постится посланник Алляха или нет. И тогда я послала ему сосуд с молоком, а он выпил его. И весь хадис. Значит, он не постился, правильно? Смотрите, если 5604 хадис, Сахих аль-Бухари, сообщается, что Умма аль-Фадль сказала, в день стояния на Арафате у людей возникли сомнения относительно того, постится посланник Аллаха Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, или нет. И тогда, говорит она, я послала ему сосуд с молоком, а он выпил его, он обманывал этих людей, говоря им, что он постится. Он мудак и мерзавец, он лжец, он всю жизнь обманывал, он сочинял. Он выпил молоко, он же им говорил, я постюсь. А они верили, но начали сомневаться. А когда она им послала молоко, он взял его, выпил. Потому что было жарко, он же хитрый. Все ему хорошему, умному. Ладно, читаем дальше. 5605 хадис. Сообщается, что Джабир ибн Абдуллях, да будет доволен Аллах ими обоими, сказал, однажды Абу Хумайд принес чашу молока из Аннаты. Посланник Аллаха сказал ему, не накрыть ли тебе его, поместив сверху хотя бы палку? Аллаху экбер. Аллаху экбер, Аллаху экбер. Аллах кибун, Аллах кибун, Аллах кибун. Интересный хадис. Вот я вообще хочу уловить смысл, но его я не могу уловить. Это, наверное, для людей с очень высоким интеллектом. Не для меня. 5606 сообщается, что Джабир, да будет доволен им, Аллах сказал. Однажды Абу Хумайд, человек из ансаров, принес из Аннаты сосуд с молоком пророка.
Мизмаху, саллаху ассалям. И пророк Мизмаху сказал, не накрыть ли тебе его поместить сверху хотя бы палку? Ух ты, какой смысл глубокий. Тоже хочу понять, но не могу. Читаем дальше, 5607 хадис. Сообщается, что Аль-Бара, да будет доволен им Аллах, сказал, пророк, Мизмаху, саллаху алейхи вассалям, прибыл из Мекки в Медину вместе с Абу Бакром. Абу Бакр сказал, когда мы проходили мимо пастуха, посланник Аллаха захотел пить. Далее Абу Бакр сказал, затем я налил немного молока в стакан. И он пил его до тех пор, пока я не был доволен. Затем на коне нас догнал Сурраха ибн Джушум, и пророк Мизмаху, саллаху алейхи вассалям, обратился к Аллаху с мольбой против него. А Сураха стал просить его не обращаться к Аллаху с мольбой против него и сказал, что он вернется обратно. И пророк Мизмаху, саллаху алейхи вассалям, выполнил его просьбу. 5608 хадис. Это уже был 5607, а мы читаем сейчас 5608. Я так и не понял смысл того, стакан, молоко он пил, пока он был им доволен. Какая-то вообще несу разница. Никакой нету смысловой нагрузки. Вообще он занимался каким-то идиотизмом. 5608 хадис. Передает слов Абу Хурейра, знаменитый Абу Хурейра, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, Мизмаху, саллаху алейхи вассалям, сказал, красным подаянием является предоставление кому-нибудь на время только что родившейся верблюдицы, которая дает много молока, или овцы, дающие много молока, чтобы человек доил его в свой сосуд утром и вечером. Это тут уже, конечно же, тут понятно же, да? Тут уже наши компетенции заканчиваются. 5609 хадис сообщается со слов Ибн Аббаса, да будет доволен им Аллах, им и его отцом, что однажды посланник Аллаха, саллаху алейхи вассалям, выпил молока, а потом приполоскал рот и сказал, поистине оно содержит жир. Ой, какой глубокий смысл. Нет, я должен зачитать это снова. Тут уже не отделаться просто так. Для наших слушателей, тех, кто будет нас слушать. 5609 хадис. Сообщается со слов Ибн Аббаса, да будет доволен им Аллах, им и его отцом, что однажды посланник Аллаха выпил молока, а потом прополоскал рот и сказал, поистине оно содержит жир. 5610 хадис. Ладно, не будем зацикливаться на 5609. Сообщается со слов Анаса ибн Малика, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, я был вознесен к лотосу крайнего предела, Сидрат аль-Мунтаха, и оказалось, что там текут 4 реки, 2 из которых являются видимыми, а 2 скрытыми. Что касается 2 видимых рек, это Нил и Ефрат. Что же касается скрытых рек, то эти 2 реки, текущие в раю. Затем мне принесли 3 сосуда с молоком, с медом и с вином. Я взял молоко и выпил его, тогда мне было сказано, ты взял то, что соответствует естеству. Ты и твоя община. Аля кибун, аля кибун, аля кибун, аля кибун. Вот такие вот истории о пророке Мизмаху. Хоми махвай. Шейхат таждила, хат тажди. Шейхат таждаца, хат ташмади. Маш долу шадыш, вайню хасим симбу, ааву. Холостяку. Аля кибушбу. Ветеран Ганнибалову. Вот тут какой-то архитектор здесь тоже среди нас. С каким-то флагом. Кажется, норвежский флаг, да. Наш новый. Ширлам. Если кто-то что-то хочет сказать, дополнить, пожалуйста, говорите. Мы вас слушаем. А если у кого никого нету, то ваш покорный слуга должен идти. Это была чистая информация про аля-кибуны, про то, что можно молиться на своем языке. Что вот эти даже черные, вот эти вот мусульмане, которых ваша редакция выставила, даже они имеют гордость и честь, свое собственное достоинство, перевести на свой родной язык и читать эту первую суру и 7 этих аятов, и делать арабский намаз, но говорить это на своем языке. И что у них, даже если они военничают себе и шах, что даже если такие отсталые типа африканцы, у них есть все-таки свой интеллект и мозги для того, чтобы это перенести. А наши идиоты, ну, которые не наши, они такие глупые, зомбированные, такие примитивные, униженные, такие, как бы вам сказать, я даже не могу найти слов. Я не хочу хотеть, потому что все-таки это наши соотечественники в какой-то мере. Они такие, как бы это сказать, как вот, они, знаете, вот как земноводные. Вот. Тепло они оживают, холодно они умирают. Или там за спячку попадают.
Очень примитивные, очень примитивные. Просто жалко, жалко, обидно, просто обидно. Я на самом деле я плачу, мне душа платится. Doak dubio, что такие глупые наши. На, отцу, оду, глупые, что такое лепус. Нагаса шутиту, нах кундаться. Маржанин, дох баркалду, маржан бандуш, хиловая талер, футбол. Он дерез холь маржан. А мявдя, что хумшадик хадис что. Но все, что сегодня Маржан говорила, это было в хадисах. Благодаря Маржан мы узнали, какая у нее прекрасная, великолепная жизнь по сути пророка Меджнахуда, аля Кибун, и что она все делает по исламу, потому что мы мусульмане, мы живем в исламе. Альхамдулиллах, и Раббил алямин. Но, кстати, что ты надо кумдаться, это что мы сели, адик марш он, далдик не ушло, адик марш он хумимаху. Allali kabun, allali kabun, allali kabun, allali kabun.